где-то в 39-м царстве, в 39-м государстве жил-был бравый царь Матвей. Целых трое сыновей было у того царя. Видно, правил он не зря. Как-то утром с позаранку, выпив чая, съев баранку и макушку почесав, царь издал такой указ. Сыновьям своим велю я пойти в поля в конце июля и стрелу запустя невесту найти себе, не шутя, кто была та побогаче и с машиною в придачу. От царя мы отвлекемся, сыновьями мы займемся. Вот пришел конец июля, и как им велел папуля, сыновья пошли в поля выполнять волю царя. Первый сын был молодец, постарался царь-отец. Компьютеры, плееры, все надоело. Вот если в машину, тогда это дело. Первый меткий был стрелок, и стрелу пустил он в бок. Стрела немного покружилась, на двор боярский опустилась. А невеста ничего, и красиво на лицо, и машина есть, Пежо. Средний целился недолго, в этом он не видел толка. Стрела немного покружилась, на двор купца остановилась. Слава Богу, на машине едет, вижу Волгу. Третий лук в руках крутил, глазу к носу подносил. Стрела случайно сорвалась и на болото унеслась. Царь и братья не поймут, меня вовсе засмеют. Пока прав у тебя нет, лучше возьми велосипед, а меня возьми с собой, буду я в пути с тобой. Ну что, сыночки, как дела? Куда стрела вас привела? Меня вы не томите, скорее невесту покажите. Смотри, отец, какая девица. С боярским родом породниться. Совсем неплохо даже мне, плюс пополнение к казне. Я дочь боярская, что мне до правил? Дорога сама куда хочешь приведет. Машину хочу, Мерседес. Хочу повидать много разных мест. Моя невеста непроста, богата, с виду хороша. Светофоры, перекрестки – это скучно, не хочу. Мне бы новую машину, не то знать вас не хочу. Моя невеста не красотка, зато глядит уж больно круто. Водить авто не тороплюсь, пока только учусь. Хочу знать правила движения, как таблицу умножения. Да, не знаю даже, что сказать. Наверное, надо испытать невестушек умение. Пусть завтра на вождение ко мне на царский двор придут, и завтра буду точно с вами же и сразу тут. Учила правила дорожного движения. Вот увидишь, справлюсь я сейчас. Да, конечно, я поторопился. Зря я с собой за руль сел. О, кажется, я посидел. Позвольте, царь батюшка, мне прокатиться. Истинно правила знаю теперь. Готова пройти все испытания. Оценишь меня, ты поверь. Посмотрите налево, посмотрите направо. Пардон, сейчас немного потрясет. А стой, куда ты едешь-то, красный? И губы ты красит. Меня не возьмешь красотой? Нет, надоели мне эти пытки, я делал третью попытку.
Остановитесь, так будет безопаснее. Здесь пешеходный знак, я подожду. А здесь я машине уступлю. Ну а здесь я налево поверну. Ходишь ты, правда, на диво. Ну, молодец, ну, угодила. Даже не заметил, что ты некрасива. Не сяду за руль я больше ни с кем. Скорее, давай, поеду домой, скорее. Эй-эй-эй! Подумаешь, дороги, подумаешь, машины. Чего боятся люди? Машины ведь не мины. Мне нигде преграды нет. И не нужен мне ничей совет. Это все проклятая лягушка. Отомстим давай, подружка. Невесты время не теряли. Знаки на дороге поменяли. Возвращался царь домой, дорогой уже не прямой. Знак пешехода проезжая, цвет светофора не меняя, не заметила лягушка, как по зебре шла старушка. Резко надавила на тормоза, аж сердце кольнуло у царя. Тут сыновья, невестки подбежали, лягушку обвинять все стали. Ты что, правил не знаешь? И что тогда авария? Не выдержит сердце у меня. Оставьте вы, батюшка, муки свои. За дело берется инспектор ГАИ. Ага, попались! Всем стоять! У меня есть указ. Всех нарушителях ПДД арестовать прямо сейчас. Надоело мне в синяках и шишках ходить. Всех арестовать, всех в тюрьму посадить. Так, так, так. Сейчас разберемся. Так знаки не те стоят, ребята. А это значит, лягушка не виновата. Прости нас, царь-батюшка, что я правил не знала. Что жизнью твоей рисковала. Это мы тут знаки поменяли, чтобы вы с лягушкой в ДТП попали. Буду вас слушать, не буду капризна. И в школу пойду, правила там изучу. Толпа расступилась, и вышла прекрасная девица, краше которой никто не сравнится. Царевич узнал ее добрые глаза и поспешил навстречу, голову сломя. Всех она простила, вместе помирила. Мы за безопасное дорожного движения! И скажу вам, сказка ложь, давний намек, добрым молодцам уродцам!